Не знаю, хорошо видно или нет. Костер наш. Такой костер нам устроили в кемпинге. Немножко раньше. Больше чуть-чуть был. Не знаю, как он на меня снимает, этот телефон. Вроде бы ничего, он так берется, но, конечно, не так видно. Сейчас сколько у нас времени? 10 часов здесь. В той стороне вон 2 автодома стоят. Еще вот по правой стороне еще 2 палатки есть, и тут больше никого нету. Мы сегодня сделали на мангале ужин. Это наша большая палатка.